Чи знаєте ви, якщо у дитини на шиї вісить срібний жетон? Що це означає? Не знаю. Не знаю. Ні, не, не знаємо. Не знаю. Я не, не знаю. Лічний іміновий жетон. любой прохожий в случае опасности для ребенка может помочь ему. На нем есть контактная информация, фамилия, имя, отчество, дата рождения, адрес и контактные телефоны родителей. Также личный жетон – это хороший ориентир для милиции и скорой помощи. У детей фонда «Сердца любови» уже есть именные жетоны. Мы продолжаем их изготавливать, заказывать. Идея с личным именным жетоном подходит также для детей, которые болеют Тяжелыми заболеваниями, а также, если есть в семьях пожилые люди, которые могут уйти из дома и не найти дорогу обратно.